Весь личный состав территориальных подразделений, а также главного управления национальной полиции в Одесской области, переведен на усиленный вариант внесения службы. Мы обращаем особое внимание, усиливаем охрану аэропорта, вокзалов, стратегически важных объектов в взаимодействии с Национальной гвардией, государственной службой охраны также пограничниками. но ну, вы видите что происходит сейчас на момент в мире да, получается террористическая опасность является актуальной для всех стран. то есть каждая страна может быть подвергнута в той или иной мире в связи с тем, что у нас идут боевые действия в Донецкой и Луганской области. Мы принимаем любой, любые превентивные меры. Да? Мы должны прогнозированно действовать. Поэтому для того, чтобы обеспечить общественный порядок да, и чтобы была не нарушена нормальная жизнедеятельность города ну, и области. Значит, усиленный вариант несения службы предусматривает о том, что личный состав увеличивается рабочий день на 4 часа, это 12-часовый рабочий день, усиленный на вокзалах, аэропортах инфраструктуры, транспорта. И плюс у нас еще мы э, лично сам нацеливаем особое внимание на подозрительные предметы, которые могут быть э, оставлены или находятся на, на улицах гражданами ну, или неизвестными лицами. Поэтому у нас э, взрывотехнический отдел образован в составе главного управления Национальной полиции который круглосуточно работает по несколько групп. Но это просто не громкие слова, это действительно комплекс мероприятий, чтобы на самом деле обезопасить наших граждан. Сотрудники полиции работают без всякого пафоса и днем и ночью для того, чтобы это предотвратить. Потому что легче предотвратить, понимаете, чем потом пожинать плоды какого-то взрыва да, или какого-то совершенно террористического акта. Потому что много есть сил, которые хотят, хотелось бы, ну, которые хотелось бы дестабилизировать обстановку в регионе в связи с теми событиями, что у нас происходит.